Здравствуйте, Алексей. Владимир Васильевич Постников, выпускник математического факультета ЕГУ 1984 года, человек с уникальным профессиональным путем. Получив математическое образование, более 30 лет работал инженером-программистом в ведущих организациях Якутска. С выходом на пенсию в свое свободное время он посвящает созданию систем дачной автоматизации. Авторские можно было разработки без всего Владимира вот этого Васильевича обойтись. превращают быт Но дачника в технологичное пространство. в нашем возрасте вот надо мыслить и двигаться, что-то думать, внедрять что-то новое, чтобы что-то в голову не ударило, чтобы мозги не застаивались. Поэтому и вот как хобби вот этим делом занимаюсь потихоньку. Ну вот это типа у меня вот центр управления автоматизацией дачи. Тут стоит все сделано из БУ материалов. Вот это прибор охранной нота. Он этот заряжает аккумулятор, и в случае, если электричество уйдет, он переключается на аккумулятор и питает роутер. Вот тут роутер у меня стоит. Вот. А этот роутер вот управляет вот всем этим хозяйством. То есть у меня тут и датчик движения стоят, и камеры стоят, и ну, всякие разные вот причуды, которые управляют умным домом. То есть концепция умного дома переросла в концепцию умной дачи? Нет, я вообще-то, у меня возможности, я же сам пенсионер, бывший программист, поэтому у меня вот на таком маленьком аккумуляторе все стоит. Поэтому, если бы у меня возможностей было больше, это, конечно, несколько там аккумуляторов побольше бы емкости поставили, а тут обыкновенный мотоциклетный аккумулятор стоит. Он, главное, вот управляет этим роутером. Вот так. Управляет, вот камеру управляет. Ну, вот тут датчик движения стоит. Он смотрит, вот он Wi-Fi, камера, и он смотрит. Это для дистанционного? Да, ты там через телефон смотришь. Там свое приложение есть, UC. Через него, ну, если дома нету, если что-то вот датчик сработает, то камера не постоянно работает, а я его включаю дистанционно тоже. И он начинает вот мне посылать видео. Я вот смотрю, кто пришел, кто все. Вот. Эта камера вот смотрит, что происходит внутри двора. А это сирена стоит. И если что-то там кто-то проникает, то я могу эту сирену включить дистанционно, и он заорет. Тут обувь не снимая. Тут типа у меня вот мастерской маленькая, где я вот занимаюсь всякой ерундовиной, мастерю, то все делаю. Все, ну, старые инструменты, это блок питания стоит, вот это регулируемый от 3 до 19 вольт. А это вот управляет дверью той теплицы. Я могу тоже двери дистанционно открыть. Блок, вот он стоит еще. Вот. Тоже какой-то цветной. Да, он вот заряд аккумулятора показывает. Вот 12,5. Он давно ушел. Поэтому вот видишь, он тоже, чтобы аккумулятор сел, вот тут два этих прибора стоят. Он смотрит, если он сильно
вот аккумулятор разрядится, чтобы он не сел окончательно, он его вообще выключит. Ага. Мгм. Но пока вот есть вот заряд, ага, поэтому он пока стоит, работает. Ага. Мгм. Вот. А программу на чем реализовали вот это? Программный Ну, продукт. программно все это китайское. Мгм. Управление в виде UC называется, а вот управление вот этими всеми этими датчиками, то есть все Мгм. через Smart Мгм. Life идет или через Мгм. еще одна программа была. А вот какая потребность была, чтобы вот такую автоматику завести на даче? Потому что я иногда сутками ухожу работать, на даче никого нету, ага. И все равно не бросишь его, ага. Надо вот поливать, смотреть, и поэтому вот. То есть и полив автоматически можно И быть, да? полив тоже можно А, автоматически это очень интересно. сделать. Ага. Ну, давайте посмотрим. Ага. О, провод протянул к теплице. Мгм. И он вот стоит, автоматизация полива стоит, и он электрический насос стоит. Ага. На этот электрический насос, если питание дам, то он открывается, Мгм. и с этой бочки вот вода идет, ага. Поливает капельный полив. А по времени рассчитали, сколько надо работать, да? Да, ага. Ну, примерно вот на один полив у меня уходит полбочки, а могу и побольше, ну, смотря какая погода. Ага. Это сколько минут надо открывать? Это где-то минут 40. И он эту бочку все это выливает. Самотеком же, да? Самотеком. Ага. Там просто клапана стоят, да? Электрические. А он на насосе вот клапан стоит, и тут вот форсунки стоят вот красные, Мгм. и через них он это поливает. Ага. Здорово. Мгм. И вот смотрите, как ухожены теплицы. Какие хорошие огурцы. Мгм. Вода пропадает, то вот, видишь, тоже вот ведерная система стоит. Ага. Или вот оттуда вот насос снимаю и напрямую подключаю. Ага. Все Мгм. предусмотрено Мгм. для наших российских реалий. Ага. И уже Фундаментальная это у тебя грядка Мгм. из бруса 20-го. Это сосед старый дом разобрал. Ага. И неохота его было пилить пополам. Ага. А как было, так Особняков почти нету. Убираешь или что? убираю. Ага. А Ага. это чеснок, да? Ага, это чеснок. Ага. Пленку убрал, а то сейчас тут тепло же уже, поэтому пленку убрал. Ага. Это хороший. А откуда ты знаешь, что Ну, сколько... Вот это свекла растет, а это внизу морковка.
Свеклу прям посеял, да? Ага, посеял. Когда Ага. она у тебя близко, то надо разрезать ее. А потом чуть-чуть, когда немножко вырастет. И вообще-то слишком крупная жена тоже не любит. Она говорит, кастрюли не влезает. Ты уже Поэтому... настроился на огромную, иногда сама она маленькая вырастает. Помидор, морковь поредила уже тоже, да? Нет, она вот... Еще редить Она надо. такая и была. ага. Такая. А эти на теплице растут, они ранее дают. Ага. Там, видишь, они уже цветут. Вон цветы появились. А там, когда вот цветы, тут раньше краснеют. То есть по сортам распределили, да? Ну, видимо, эта жена вот так сделала. Ага. Если слишком жарко становится, вот та дверь, которая открывает форточка, да, ага, она не справляется, слишком жарко становится. Ага. Тогда я вот этой штуковиной вот дистанционно тоже могу вот эти двери открыть, закрыть. Ага. А как температуру узнаешь дистанционно? Ну, на улице, если жарко, там А. чувствуется, поэтому. Ага. Это специальный тоже манипулятор Мгм. клапанный. Ага. Он вот так, когда включаешь, он сюда толкает и открывает. Это Ага. все можно заказать на китайских Ага, это Алиэкспресс, типа. Ага, это все Алиэкспресса заказывал. Ага. Мгм. Это сколько лет ушло на автоматизацию? Ну, я потихоньку, год за годом, вот так и внедряю. Ага. Постепенно, да? Постепенно. Чтобы это знать, куда распределение этих воды. Мгм. Вот, например, идет на фильтр идет. Мгм. Это вот сюда пошел, эти грядки. Мгм. Вот, ага. Мгм. А этот, он на стиральную машину пошел, вот этот. Мгм. А этот, он тут и в лесу пошел. А фильтр нужно, чтобы форсунки не загрязнились, да? Не, тут это вода-то у нас питьевая, иной раз вот воду, если не успеваем, то можно отсюда тоже вот очищенную воду пить. Ага. Берем для кухни. Ага. Мгм. Ту трубку я сам делал, только я отдельно форсунка заказывал. Сначала я купил эти шланги для полива, вот, которые специальные, это, ну, вот такой черный, с этими дырочками. Они быстро забиваются, на один сезон только работает. Ага. А тот шланг, который там лежит, ага, он уже 3-й год работает. Ага. Просто беру и это вот форсунку вытаскиваю, продуваю и обратно ставлю. Мгм. Поэтому там насчет обслуживания, вот насчет фильтров вот, сильно не загрязняется вот Понятно. эта система полива. Хорошо. Ага. Это когда картофель посадили? Какого числа? Картофель мы обычно садим николи день, числа 22 мая. 21, 22. Ага. Но потом холодно же было, страшно. Ага. Поэтому тоже боялись, ага, что она замерзнет, то все. Мгм. Это что за автомат? Вот эта автоматика вот температуру показывает. Ага. И если, ну там она программируемая, если температура опускается ниже скольких-то градусов, то он включает нагрузку. Мгм. И сюда можно обогреватели подсоединить. Ага. Если он, например, при минус при 6 градусах или 8 градусах плюс ага, начинает, включается, до плюс 13-15 греет, 15 опять выключается. Ну, что электроэнергия вещь. Ага. Потом опять стоит, температура опускается до 8. Ага. Опять включает. Ага. Вот это очень полезная штука для
теплиц, которые до поздней осени будут. Ага, и ранней весной тоже. Вот, Да, ага. Ага. А эти датчики, получается, продаются тоже. Да, это китайские тоже продаются. Но они маломощные. Вот видишь, провода такие тонкие. Поэтому через промежуточные реле мощные вот подключаем нагрузку. А, то есть реле срабатывает. Ага, вот это реле, он включает вот это реле, а это реле сюда нагрузку Понял, дает. понял. Ага. И вот, например, автоматика по обогреву, сколько обойдется нашим покупателям сейчас? Вот эта штука где-то стоит около 600 рублей стоит. Реле. Вот на реле. Ага. А этот сам. термостат сам где-то рублей 300. Ага. Ну вот и всего вот так, если все соединить, где-то около 1000 будет один такой. Ага. И вот температурный датчик стоит. Вот, ага. Он все равно показывает температуру, как на улице, потому что здесь необогреваемая кухня, мастерская. Ну сейчас, если был бы свет, я бы включил, и он бы это... Тут температуру вот этого дома бы показывал. А как часто у вас электричество может уходить? Да вот в этом году тут первый раз только ушел. Ага. Понятно. Ага. Вот этой штуковиной как раз вот форсунки. Это дорогая уже, да? А? Дорогая? Я его на свалке нашел. Сломанный был. Ага. Разобрал и сделал. И он это заработал. Так что вот вы выбрасываете, а наши умельцы их подбирают и делают рабочими. Он тоже вот в стиралке стоит. Это классика. Это классика. Это классика. Это любой делает так. Маломальски, который умеет что-то делать. Советский вентилятор. И тут разные мелочи вот тут стоят. Отлично. Вот так. Это сделал такой тренажер, да? На тренажер сделал. Да? Ну это на отталкивание, это на качание ручного пресса. Ага. И это гиря. Одна только гиря, да? Одна гиря. Но он 24 килограмма, достаточно тяжелый для нашего возраста. Ну, двумя руками же как-то надо. Ну вот лежа берешь и вот так толкаешь. Ну, все в человеке, вот мозг, сила, вот мышечная и так далее. Все должно быть гармонично. Ну, все мир развито. Тогда только вот человек не болеет, типа более-менее хорошо себя чувствует. Поэтому если надо стараться и себя и с физической стороны развивать, и с умственной тоже. Не забывайте. Вот такие дела. Ну хорошо. Рады, что у вас все это получается, и желаем вам новых разработок на своем дачном участке. Это вот когда вот руку сломал, вот станок сделал, чтоб рука-то не держит, поэтому вот тут типа тиски зажимаешь и пилишь, то все. Рука-то зажила сейчас, да? А рука сейчас более-менее, ну 2 года почти вот держать не